И здесь фишка в том, что если рассматривается такая система открывания на гипсокартонной перегородке, то обязательно в стене должна быть предусмотрена закладная. Из чего должна быть эта закладная? Какого она должна быть размера? И на какой высоте она должна быть расположена? Это также обязательно нужно запрашивать у производителя. И то же самое у нас касается, если мы говорим с вами о дверях высотой в потолок. И тут уже не важно, будет ли это у нас система открывания купе, когда в потолок вмонтированы рельсы и двери вот так вот ездят туда-обратно, либо это просто у нас обычные двери межкомнатные, распашные в потолок. В любом случае должна быть закладная. Эту информацию я тоже очень настоятельно рекомендую уточнять.